Зачем нужно всю страну мучить? А одного Ахметова нужно посадить, допросить с пристрастием, и через 2-3 дня он отдаст достаточно денег, чтобы здесь следующие 10 лет не <соценно> Ну, есть, на основании чого ви здесь находитесь? Визов був по, по 112, не було Есть Є щось розпорядження письменное. Или у вас здесь пост? Зачем ви тут находитесь? Вам. До центрального входу, хлопці, в коду всі проходимо. Відкривайте. Відкривайте. До центрального входу пересуваємося. Заходьте, будь ласка, друзі, заходьте. Друзі у вас! Вітаю Я Дякую, що приїхали! що Ми запросили е, поважного гостя. Е, лідера, громадського лідера для того, щоб висвітити свої проблеми, щоб нас почули, побачили, можливо, щось порадять, щось запропонують. Ми за те, щоб нас мер, наш місцевий, разом з нашим тим губернатором, злощасним гунчиком і сапожніком не обзивали нас дохлими коняками. А щоб ми були процвітаючим підприємством в процвітаючій державі. Дякую. А коли він масшого визволити? Це було буквально ось в кінці цього року. Це мер наш Сапожніков Віктор Борисович разом з Володимиром Петровичем Гончиком, головою обласної державної адміністрації звинуватили, що шахтарі не працюють, не хочуть працювати, а самі для того нічого не роблять. Нас хочуть закрити, ліквідувати і віддати перевагу пану Ахметову, який є вже монополістом на енергетичному ринку України, тому що наші шахти не потрібні нікому, крім нас. ви працюєте з такими заробітними платами, а вони всі отримують сверхприбутки. Це так. Цей сектор тільки у них функціонує, а не можуть іначе працювати, якщо у них не буде сверхприбутки. Ані жиру, бесяться. Они монополизируют монополизировать его. Там это участвует, к сожалению, и э, люди с окружения президента, иначе бы Ахметов никогда в жизни бы работал. Естественно, Ахметов работал. Они так хотят всю Украину взять и самым устанавливать цели. У себя брать за низкую себестоимость, перепродавать себе же самому по, за высокую цену, а потом еще на ТЭЦ еще за высокую цену, а с ТЭЦ электроэнергию еще за более высокую цену, пыхать людям обратно в ад потому что вы должны платить за эту электроэнергию. То есть реально людей ставят, за, даже за быдло уже не считают. Они считают, вы правильно сказали, сейчас будет у нас без вызова поездки, еще 3-4-5 миллионов наших людей поедет в Польшу. А что тут делать? 3-4-5 миллионов, никого не останется работать в Украине. Сейчас чехи говорят, полмиллиона заберут украинцев. Венгры забирают, румыны выдали 300 тысяч паспортов. И сейчас будет без вызова, конечно, мы радуемся, но, к сожалению, наши люди не туристами едут в Париж, там фотографии снимать. Наши люди поедут нелегалы. Как только можно будет на границу перейти по направлению. И реально это все отбавится, потому что этот сектор не может быть проигрышным, если его правильно планировать теперешней Украине, при теперешних ценах, при теперешнем потреблении, не может он быть убыточным. С этим треба бороться. Почему все шахты в Ахмедово прибутковые? Почему все шахты державного значения сбытковые? Потому что воровство, злодейство, и никому это нафиг не надо. Они все смотрят на эти шахты как средство обогащения, чтобы до конца ограбить и потом свалить. Это понятно. И ограбить, свалить, и все, что остается, передать олигархам. Раньше хотя бы, это нельзя оправдать, но они крали с прибыли. Сейчас они крадут с убытка. Сейчас они кладут с того, чтобы последнюю уничтожить, закрыть, руки умыть. Потому что это расточительный капитал. Как можно в стране, где столько денег потенциально, вот такие дороги? Что это? Да, да, правильно, но как это можно? Как это вообще возможно? Зарплата ваша должна быть минимум два раза больше. Минимум. Потому что если посчитать все эти цифры, посчитать, за счет оборудования, сколько они кладут, за счет махинации, за счет манипуляции, за счет импорта. Потому что на импорте, что, на импорте легко украсть. Кто проверит? Сколько кораблей, за что, сколько это, какое качество. Все знают, что у низкого качества, правильно сказали, южноафриканский будет, ужасного качества. Но зато на него можно красть. А можно вообще не привезти у южноафриканский, можно вывести корабль там из Мариуполя и завести обратно сказать, что он южноафриканский и добавить цену. Ротендам плюс. Я не сам перепутали. В один день говорит правительство, у нас раз действует формулированный ротендам плюс. Потом назначит главу энергетической комиссии 25-летнего начальника цеха конкретной фабрики регулировать все, что касается вашей отрасли. Некий Вовк. И этот волк, как бы, решил, что он глава леса уже. Все, он может все это самое решить. И волк решил, что цена вот такая должна быть продажи же за это. Это понятно. Как, за какие заслуги 25-летние там хлюбика. <свят> Зачем нужно всю страну мучить? одного Ахметова нужно посадить, допросить с пристрастием. И через 2-3 дня он отдаст достаточно денег, чтобы здесь в следующие 10 лет не было проблем. О чем мы говорим? Зачем всей стране объявлять? Пророшенко говорил про все угодно, когда он говорил про эту энергетическую ситуацию. Про все угодно, кроме одного. Фамилию Ахметова с он встречался долго вместе с Яценюком, как мне говорили, они не опровергают, а везде было прессе. Много часов встречались, уже не секретно, раз это прессе, вот неделю тому назад. Так пусть нам расскажут, почему в результате этой встречи никто не говорит про Ахмедова, это говорит про чрезвычайную ситуацию. Почему его не отключать, его не сажать, и отключать его свет. У них склероза, он не помнит, что утром они скажут. И это все было по телевизору, можно сравнить, в один и тот же день. Говорят, у нас все плохо-плохо-плохо, а плохо, плохо. мы вам продадим, не волнуйтесь. Они просто пользуются, коррестуются тем, что они разруховывают на то, что у вас, вы серьезные люди, вы, у вас есть свои там справы, своя работа, свои родины, и каждый занимается своим справ, своими справами, а не там своим делом, а делом, не там суспельными вещами. Ну, если мы не идем в политику, то политика приходит за нами. Так получается? Как? Все равно это политика, это и есть политика. Они, эти барыги, они грабят вас, но это их политика. Да, это не политика с нормальной точки зрения, но с их точки, вот они правильно, они политику пришли, а зачем? Бизнесы, разве можно заработать? Легче работать с политикой. Пойдут в политику, так говорят с Ахметовым. Ахметов, таких, как они, поменял уже пять правительств. То он с одним, то с другим третьим. Он всегда император у него под ним то Янукович, то э, с Кучмой он договорился, то с Ющенко, то с любым, с любым он всегда договорился. У вас меняется, да? Ахмедов вечер. Его нельзя упоминать даже. суе, Потому что как можно вы что. Лучше говорить про то, что все очень плохо, но это все связано с страной с какими-то диверсантами. Вот, террористы сегодня пришли приходили. Я готов вместе с вами тоже самое сражаться. Мне тоже не абсолютно вместе с вами нечего терять, кроме вот этой нищеты, а отвратительность вещей, которые происходят. Поэтому давайте так работать. Я вам очень благодарен, что дождались. Я приеду столько, сколько нас нужно. Дороги я уже освоил, маршрут я знаю. Когда они будут вас отключать, не дай бог, они скажут, энергетическая ситуация, тогда давайте закрывать. Не дадим им это делать. Наоборот, шахта должна работать, и вы должны получать больше. Это однозначно и и пусть они нам до басни не рассказывают. Спасибо большое. Дякую.